Ну вот такой стук, выпускной коллектор, все сюда долбится. Потом в течение дня, когда прогрелось, газанул, стук пропал, и до вечера может быть нормально. Будем выяснять причину. Думаю, что-то с клапаном какого-то цилиндра. Прокладку исключаю, потому что после прогазовок прекращается. А вот и причина, как я и подозревал. Распредвал сточенный, шейки все потеряны. Четвертый сточенный. Даже коромысло рокер выпало. Вот такая ситуация с ним. Замена коромысел, замена распредвала. Прокладки, пыльники, сальники.